аэропорту, да, у нас был врач, он да, там остановил кровь, там забинтовал, там делал обезболивающие уколы. Ну, у меня тут в руке осталось 20 исколков. Добровольцем мы попали, мы обороняли башню, которая вот эта диспетчерская башня, да. Ну, так же само добровольцы, спросили, кто хочет пойти, вот, мы. 15 человек у нас вызвалось добровольцем. А если я не ошибаюсь, то, по-моему, с 9 или с 10 числа нас туда вывезли. Ну, там было две попытки. Первая попытка была неудачная, не смогли мы туда прорваться. Потом смогли прорваться. Октября? Да, октября, октября. До этого я был в Песках месяц. Я знал, куда ехал, и я как бы там были наши парни, и туда все рвались. А еще не такие, что там как бы дается 6 минут на выгрузку, на погрузку, и в это место, где происходило, сразу же начинают работать минометы, грады. Долбят круглые сутки. Грады, минометы, танками, прямой наводкой. Птур, знаешь, что такое? Ну, Управляемая ракета, да. И вот по этой башне долбят этими ракетами. Ну не знаю, в каком состоянии, правда. Ну, то есть там из 8-6 выстрелов, там благодаря острову попадает 1-2 только. Но башня от прямых попаданий танка вот эта и наш, шатается, летит в куски бетона, арматуры оттуда. И песни поем, да, еще и поддерживаем друг друга. Ну, вот так вот, видишь, получается, как бы, шоу. Залетают, конечно, осколки внутрь, там пули большого калибра, разрывными они стреляют, утесами. Но ну, благодаря, наверное, Господу все классно. Ну долбят, долбят, да и долбят. По одному то же самому месту, как бы, Но ну, Благодаря тому, что не знаю, там как башня была построена или Господь нас хранит, ну как бы пока еще... Там уже все покосано, там нема... ничего живого, там ну, просто конец. Всему. Но тем не менее мы держимся и мы не собираемся туда уходить. Да пацаны рвутся все на зачистку туда, на штурм, только чтобы был приказ. И, ну, не то, что приказ, а разрешили это все сделать. Ну, как бы этого ж нету. Туда идут люди, которые знают, что они подвергают свою жизнь опасности. И, как бы, ну, любой человек готов отдать за своего брата. Я уже называю братьями, потому как по-другому никак в свою жизнь никто в этом не сомневается. Там на территории аэропорта есть такое здание, не знаю, сколько там этажей, оно полосатое такое, белое-красное, белое-красное, две башенки на нем. И оттуда начался по нам отказанный Ну и как бы мы попытались, ну, сказать так, уничтожить его. Вышел гранатометчик, пулеметчик и я в прикрытие. Ну, подбили одну башенку, и в этот момент, пока перезаряжались, у нас было так. Ну, тут же старшие группы 79-й аэромобильной бригады. Вызвали танки, подкрепили, ну как подкрепление, сказали, что таки так. То есть прилетели танки, мишки славные, уничтожили это здание, разнесли его и все. И тут же организовано все было быстренько, прилетел БТР, нас погрузили, там в течение, не знаю, наверное, минут 40 часа в Песке, а в Песках уже ждала скорая, и нас оттуда Оплот ТВ. Ну, бред такой мелят, просто, что, ну, как бы там, я не знаю. Люди живут в какой-то иллюзии. Это все так, ну, наговорено, это все так. А кто ж тогда мы? Это же не мы пошли у вас забирать Ростовскую область или Краснодарский край, или Брянскую область. Это вы пришли к нам и решили, что надо это отделить. Я знаю историю своей страны, я знаю географию своей страны, какая она. И мне потом рассказывают, что кто-то решил взять и отделиться. Да пойди к Володе и скажи, Володя, я хочу тебя взять это и это. И как бы все настроены решительно и расшевелили наконец-то наш народ, вспомнили свое прошлое, кто шел. Это не Чечня, это потомки казаков запорожских вспомнили свое прошлое.